Так, будемо починати. Я тепло Ми З вами сьогодні зібралися для того, щоб дати оцінку регіональним інвестпроектам, які пропонують фінансувати за рахунок державного фонду регіонального 2015 року. На сьогодні урядом поставлено завдання надати Мідрійону для подальшої оцінки перевірку. На 2015 рік до 1 червня 2015 року та період на 2016 рік до 1 липня 2015 року. Ми з вами знаємо, що Мінрегіон Дніпропетровської області до виконання Державного фонду регіонального розвитку сумі 183 мільйона гривень. На, на минулій робочій нараді ми детально розглядали весь проєкт, що пропонується реалізовувати у 2015 році. Та визначилося, що перелік повинен складатися з наступних боків. Перше, це погашення кредиторської заборгованості за виконання минулі роки роботи за бюджетною програмою Державної фонд регіонального розвитку сумі 6 мільйонів 831 тисяча гривень. І проєктів переможців всеукраїнського конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування 13-14 років сумі 6 мільйонів 444 тисячі гривень а також 10 інвестпроєктів на суму 170 мільйонів 175 тисяч гривень. Щодо оцінки інвестпроєктів та програм, прошу доповісти секретаря комісії Жирадову Леонидовичу. Будь ласка. Шановна Елена Миколаївичу, шановні члени комісії, хочу довести до вас методику, за якою здійснюється очінка та конкурсних відповідних інвестиційних програм та проєктів. Заявники подають встановленого порядку інвестиційних програми та проєкти для оцінки відбору регіональної комісії відповідно до вимог основного Кабінету міністра 195-196 березня та наказу Мінрегіону від 24 квітня номер. Інформація про інвестиційну програму в таких формах, які передбачені наказом Мінірегіону. Висвітлюється на відповідній сторінці офіційного вебсайту Міністерства регіонального розвитку та комунального господарства та оцінки незалежними експертами. Нам визначено в департаменті регіональної реєстратори інформацію про ці інспекційні проєкти. Регіональна комісія оцінка кожного проєкту повинна здійснюватися не менш ніж п'ятьма членами регіональної комісії. Чотирибальна система. 0 повна невідповідність, один значна невідповідність, 2 часткова відповідність і три повна відповідність, і заповнення відповідної реформи. Критерії, за якими здійснюється оцінка. Ви там бачили, що там 6 критеріїв. Це, по-перше, актуальність проєкту, по-друге, соціальний та економічний етект реалізації проєкту, інноваційний підхід до вирішення проблеми, термін реалізації проєкту фінансово інституційне стали результатів проєкту, обґрунтованість вартості проєкту. Зараз кожна з вас надана обманки індивідуальної оцінки з п'ятьма проєктами, які ви повинні оцінити заповненням форму. І після цього ви мені ви, видаєте форму свої і буде розраховано середній бал по кожному проєкту, і ми завершимо формування попереднього переліку і можемо направляти його вже на розданих міжвідомчої комісії. У вас все? Да. Шановні колеги, пропонується ще раз розглянути запропоновані проекти та на відповідність до румах і виставити відповідні оцінки. Я хочу надати слово представникам представникам заємників, це департамент житлового комунального господарства та правління капітальної прибірниці. Прошу почати з Тетяни Юрівна. Потім Андрій на, Кович. Конечно капитального скручества предлагает следующие проекты. Реконструкция будильных регулирований места социальной реализации места Каваград, летящий начальный заклад Володыборский солдат, Дошкільний заклад Оксанка по полностью славного верхней полноградского могила. Погашенные кормитоской заборгованности. И продувание не на камере, не на камере, не на камере, на Это наши проекты, э, считаем, они были составлены по всем существует проектная документация, это не только э, на тетрадку, но изначально она существовала. Э, составлены паспорта на эти проекты, и мы считаем, что все они отвечают оценки 3. Если нужна детализация этих проектов, я выношу по каждому отдельно. Но они финансируются из постного бюджета, не первый год, объекты переходящие, социально важные. Считаем, что достроить эти объекты мы получили хороший результат в этом году уже. Ну, троицы мы не заканчиваем, но и не делит. Кудлавской Андрей Викторович. Ну, подарили... Можно? Да. да. Ну, выступаем за два департамента. Мы подали на рассмотрение три социальных проекта, все связаны с обеспечением качественной территории области. Первый проект это 52 километра водопроводного который обеспечивает водой 5 населенных в том числе в военной части Гвардейской, и области. Состояние водовода 80%. износ. В этом году мы планируем из 18 километров сетей заменить как минимум процентов 50. И это нас, нам даст возможность обеспечить бесперебойное водоснабжение порядка 12 тысяч населения. Следующий проект это водоснабжение всего Петрова и Сотрасофии. 10 тысяч человек, это практически половина района, не обеспечивается водой. В связи с выработкой, которая с вами была за года. год, подземной воды, это единственный, быть, единственный вариант обеспечения водой. это свидетельство магистрального водящего водовода для протяженности 17 км. Решая вопрос а о обеспечении качественной водой порядка 10 тысяч человек. И третье, Проект это реконструкция системы водоснабжения Сэлоча Ромакова, которая находится в территориальном э, Постоянно в этот период, в связи с тем, что например, у нас сетей люди э, не получают э, стабильное водоснабжение, графиковая подача, постоянные порывы. 25, километров, 25 тысяч человек ежегодно у нас потерпает такого состояния сети. Дякую. Да. Пожалуйста, да. Пожалуйста. Да. Пожалуйста. Я хотел бы, коллеги, Да. Пожалуйста. Да. Пожалуйста. Да. О которых вы говорите. По той причине, что реконструкция системы водопостачания ромашки на месте будет произошло. Плаша черга всего 10 заложных текст, как это нас И мы выносим э, в план регионального органа на этот фонд. Ну, 10 миллионов еще как бы 10 миллионов. А реконструкция магистрального водовоз тоже вопрос. Я сомневаюсь, что это стало. Чиснец породы 59. До станции очистки СНТ Гвартийского. 63-62. Залышкова вартость 43. То есть вот когда будет реализовано это? по первому проекту всего романа экспертиза получена, не случай а у нас объявлена процедура, и риски, мы не видим никаких рисков которые конца года, мы это будет в эксплуатацию, это же не однозначно. Что касается водовода на, на... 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 Владимирской Черкасской, то когда мы подавали предложение, мы получили тем, что 1 мая, в проекте 2004 миллиона, эти объекты, чтобы на сердце как минимум, сгибались. Естественно, сейчас мы будем пересматривать сроки, и мы не готовы полномочия весь этот ресурс Какой ресурс освоим? Я думаю, что минимум процентов 50-60, то есть. То есть если нам осталось на скамейке, мы, äh, мы заменим половину. Это нам тоже даст большой эффект, потому что мы будем те самые плохие участники. В этом году мы закрываем то, что успеваем, все очень готовы будем закрывать Понятно. И еще можно, еще один вопрос. Значит, вот. Посмотрим по за да, докладчик. Вот первоначальная таблица, которую вы нам раздавали, да, то теперь некоторых объектов нет. А почему он нас нет, нет, нет. Вот здесь есть раз, два, три, четыре, пять. А, пять. здесь? То есть, ну, да. давайте так, да. Или вы скажете, или я назову. Я вам скажу, потому а что каждый оценивает пять проектов. Каждый член комиссии оценивает пять проектов. А чего-то ну, а остальные? Ну, что-то есть в этом узнавании, в 80-м, каждый проект оценивает. Хорошо. Ну, очень понятно. Я не знаю, что да. еще и, и... Давайте мы оценим все проекты. Потому что ну, пять, пять проектов оцениваем. Какие у да, какие я, да. Как мы? Кто такие? Ну, почему? Ну, да. Ну, вот разница. Вот я говорю, что один, один с первого по пятый, пятый, а второй с шестого по десятый. Что я не правильно? Неправильно. неправильно. Да. Правильно. Это тогда какая система. У меня предложение, Леонид. Судя я не знаю, может, это будет полном соответствии. Я хочу посоветоваться. Вот 20 миллионов, те, о которых идет речь, по гвардейскому. Я понимаю, половину суммы, то есть 43 миллиона рублей. У меня все-таки большая проведена работа я буду э, членом комиссии всех, в том числе Благодаря Иванову. Делим то, что смогли общими усилиями отдать в Киев на утверждение перспективных план воздушных программ. Правильно Да. говорю? Не отдали ничего. А вот теперь это получается. Поэтому у меня просьба, я тоже внимательно почитал вот этот условий, сделаны те проекты, а то вообще у нас нет, а надо было бы, да? Вот здесь у нас есть такие проекты по автору, но мы их до первого березня, по-моему, мы их не отдали. А то, я думаю, сможем учесть на 16 год чуть дальше. А вот хотя бы миллионов 20 на те громады, которые мы беремся и все-таки сделаем, я считаю, до, ну, выйдем с ними на выборы, хотя бы миллионов 20 на пилотные громады, на дороги, как там и говорится, приоритетом является, ну, то есть содействовать, то есть учесть вот этот момент именно здесь, это было бы очень здорово, оно выглядело здорово. То есть это последовательно, мы приняли план, и мы дальше хотя бы чем-то начинаем поддерживать. Вот это предложение в 183 миллиона. И для того, чтобы уже можно сразу по 16, да? давайте по 15. А, ну, потом да. Да. это. Продолжение, Продолжение Мы вашей мысли. Мы все можем здесь. Мы не сыр, сами думаете. Сегодня на Верховной раде вносятся изменения. Я вот просто не очень смотрю. Уже вносятся изменения, до порядка по дорогам. Еще чуть-чуть. И будут дороги все здесь я по 16 году буду говорить, что на оборудование надо, вот. и технику, наверное, приобретать. То есть, давайте, давайте не дороги. Вот у меня, ну, у меня, вот есть документ, Алексей, да, это же будет итоговый документ, где пропозиции всех пилотных регионов. То есть чисто политически, если мы что-то включим в вот 180 миллиона, это будет очень здорово. У нас пока только юбилейный один попадает, если не а было бы да? Ну да. да. И, все от... и организационно, и, и политически. Может, не совсем сегодня она попадает, но первый шаг по объединенным ароматам, если поддержать по дорогу, ну это, наверное, предложение. Шаг да, уважаемые члены комиссии, продолжение того, что сказал Анатолий Павлович, совершенно правильно. Мы эти проекты закладывали еще ранее, до процесса децентрализации, который мы начали проводить. Поэтому, Елена, в течение суток отработать вот по перечню, который у нас есть сегодня, у нас пять пилотных проектов, Сарек знает. И давайте посмотрим сегодня основное дороги к и что-то еще по приоритетам, которые ставили громады. И то, что касается последнего пункта, вот 59-го, я думаю, что мы его перераспределили из расчета порядка 20 миллионов на наши приоритетные вопросы, связанные с этим вопросы конструкции дорог не может быть. Мы не говорим сегодня только о дорогах. Давайте посмотрим то, что ставили громады. Нам громадам нужно говорить, почему они переходят процессу децентрализации. Нам нужно давать преференции. И мы им обещаем об этих преференциях, но пока ничего не говорим. Поэтому сутки на отработку пяти наших пилотных проектов. Принимайте. Спасибо. Спасибо. И мы еще раз соберем комиссию и проставим потом оценку. Еще вопросы? Спасибо. К 2016 году переходим. Mm -hmm. У нас ситуация здесь, с одной стороны, проще, с другой тяжелее. 133 проекта у нас сегодня есть, общим объемом финансирования на 890 миллионов рублей. Доведен там прогнозный показатель на 2016 год 273,3 миллиона гривен. Поэтому у меня предложение такое, сейчас члены комиссии посмотрят эти проекты. Я прошу посмотреть эти проекты, определить оценочно и определить, опять же, исходя из тех процессов децентрализации, которые мы будем проводить в 2016 году. И на следующем заседании комиссии мы его оттягивать не будем, уже более детально обговорить проекты 16 -го. Также у нас есть, Алексей Сергеевич, вы озвучите из голоса, те проекты, которые были связаны с информатизацией населения и соответствующих Поэтому предложение такое. Принимается? Там сумма побольше. Но нужно посмотреть и поставить, расставить приоритеты. Я бы попросить каждого члена комиссии посмотреть эти проекты и оценить их. Да. Можно. Может, я не пойму механизма составления. Это все то, что поступило. Это все, то, что давали нам ароматы. Да. То есть. есть, если город Воронамов дает 15 проектов, да? Там, город а мы должны город. выбрать члены комиссии, мы должны выбрать э, приоритетность этого вот этих проектов. То есть мы собираем все. Вот Все, что города и районы дали, это 790 месяцев. Поэтому мы должны с вами здесь решить о приоритетности этих проектов реализации и реализации города. Ну, оно же должно носить как-то некорректно все ну, как? как -то то, я за что? Как-то все-таки и, территориальность надо учитывать. <связь> Должны быть присутствуют все <связь> города, да? с Разные разной численностью. Все 22 района. Тоже так, ну, дифференцированно. Я вот просмотрел, в Варногорск, ну, хорошо, сработал, наверное, да, но количество столько же, сколько в городе Днепропетровск. Меньше, чем в городе Кривом Точно так, предположим, Юрий, но он самый меньший. Самый, как бы, ну, такой, может, не очень, так сказать, один проект. Павлоградский два или три проекта, один из самых. А есть районы, там, по 8, то есть как-то надо, или тогда каждый член комиссии должен ну, это отражать, да, или в общем-то какой-то общий дифференцированный подход. И убедительная просьба, это уже коллегам, все-таки по 16 -му. нужно обязательно учесть подгодильный объединенный аромат, над которым будем либо мы, либо наши последователи заниматься. Обязательно учесть то, которое мы не успели в порядке есть расходы. Ну, мы Ну, а то ты... В 16-м году уже не может. Почему? Ну, нет, вот среди у нас постановление, даже тут направление использования, а тут то, только в этом приобретение жилье э, для участников, а то только в этом. Ну, значит, будем, значит, будем обретить вместе. Не может быть, что а то закончится. Же... Не закончится. Может. Именно в этом АТО мы... Же... В этом, в этом Уже вроде а в следующем году остается только три направления. Стратегия, э, проекты территориальной команды, и которые на обеда на территориальной команде. Давайте а В 15-м уже нет, в 16-м уже опоздали. И вот это дифференцированность по территории. У меня предложение, вот, исходя от что Наталья Павлович сказал, то, что там э, какой-то город ну, какой-то Войного пора, поработал лучше, составил больше инвестпроектов, -инвест это не говорит о том, что значимость этих инвестпроектов э, больше, чем допустим в городе Кривом или в городе Европидовский. Поэтому давайте исходя из расчета процентного отношения, э, я не знаю. Хотя, может быть, исходя из той субвенции, которую мы сегодня распределяем на рода процентном отношении, давайте мы, от, есть, по населению, да, исходя из количества населения, мы э, определим и квоты, квоты вес, составляющие для родовера. Правильно? Мы им хотя бы предложим, да, уже мы это можем, А э, исходя уже из э, того количества на следующее заседание комиссии, пригласим всех наших представителей Анатолия Районов для того, чтобы они презентовали эти проекты. Правильно? Есть возражения, ученики? комиссии? Спасибо. Можно я Да. Тут вопрос, по автомобилям. Три проекта по информационной деятельности. Два из них уже включенные в 2015 год по конкурсу местного самоуправления, но есть еще один очень интересный проект. Это наш дата-центр, который реконструкция здания э, и как есть в Белого 2 под дата-центр. То есть для того, чтобы нормально проводить видеоконференции, все для того, чтобы расширить сеть информационную, нам нужен этот Проект, э, проектная документация проект есть, это начало 2014 года, поэтому есть предложение и просьба включить в перечень 16-го года этот проект. Татьяна Ивановна, Татьяна Николаевна, может быть, потом рассказать о проекте, о технических и остальных характеристиках. нет, у нас все прозрачно. Да. Я очень коротко. Этот проект был выполнен в рамках морской красотком, у нас будет включенным каталог на 5 лет Было отработано около 50 проектов, 27, административных услуг и документов и так далее. И в рамках этого же меморандума был выполнен проект. При конструкции помещений на Кирова э, в нашем где находятся все корпорации с собой. Прошел проект государственного института то есть институт, он вызвал в соответствии с действующим законодательством. То есть это прежде всего разворачиваемые э, площадки, э, обеспечивающие э, надежность работы э, серверов связанного оборудования, а если учесть на сегодняшний день мы обеспечиваем работоспособность всего способности оборота, административных услуг, электронная почта доходят до тысяч пользователей. То есть наши э, абоненты, наши пользователи, э, все районные администрации, основные корреспонкомы и все управления. То есть это еще раз хочу подчеркнуть, 2000 пользователей. То есть не каждое большое крупное предприятие, везде ГОКО и так далее может похвастаться такой сети. Естественно, она требует высоких капиталовложений, надежности. А если учесть, что сейчас мы уже обрабатываем персональные данные, то это приведет к требует надежности, в безопасности. Именно на это нацелен наш проект. Мы его сегодня не рассматриваем, мы его можем включить, рассмотреть в следующий да, раз. Да, да, да. А из, исходя из того, что э, вы сейчас сказали, мало понятно, ну, ну, видно, что важно, но только мы, мы должны понимать, как этот проект сегодня будет стыковаться с точки зрения э, с нашими громадами, с процессом децентрализации и объединения. Вот как вы модифицируете этот проект, проект чтобы вы могли громадам сказать, что он важен сегодня? Потому что у нас приоритетное право будет сегодня промо а -а -а. проможника. Благодаря этому проекту мы добиваемся. Скажите стоимости, общую стоимость. Проектная стоимость цены 13 года 29 миллионов. Ну, вот. Это ценный ну, 13-го года, Необходимо перечислить это будет но э, я еще раз хочу сказать, что э, в контексте децентрализации, наоборот, э, мы подчеркиваем, что это возможность развивать телемедицину, медицины, что это возможность продолжать развивать административные услуги. Это снижение нагрузки на грамматы у по поддержания государственного собственного оборудования и специалистов, которых нет и не будет грамматики. А мы предоставляем централизованные государственные специалисты. Вопросы, пожалуйста. Вы нас должны убедить, Татьяна. Пока не убедите. Не знаю, как другие члены комиссии, но меня не А ну, то есть убеждать на следующее заседание. Хорошо. Хорошо? Татьяна. Спасибо. Хорошо. Поэтому предложение, уважаемые коллеги, Ирина Когда мы собираемся комиссии в следующий раз? вам в сутки хватит для того, чтобы изучить по 2015 году предложение Я не против, чтобы изучить, потому что проекты есть, и это даже Значит, сутки времени, смотрите, если есть проекты, заседание проводим в пятницу. И приглашаем города и районы. Да. Уважаемые шеи, принимается, как предложение? Да.

На сегодняшний день инвесторов у нас нет. У нас не регулируем, а если мы сводим туда инвесторы. Еще раз Мы, когда начинаем бюджет денег, когда инвесторы С момента заключения договора аренды... Каким образом? Вы хотите, чтобы мы это платили с фонда реального развития? Нет, не об этом речь, я предложил бы рассмотреть. Дайте мне конечно, как вы это делаете. Члены комиссии посмотрели. Что это важно, или не важно. Спасибо.